Здравствуйте. Все равно мы, это вторая часть, встречайтесь и учитесь. Вот. И сегодня у нас будет пармусор, но мы не будем кончать полетик. Вот. Вот, как вы видите, перчатка. Вот такая перчатка. Как вы думаете, перчатки есть там место? У него есть ее любимый, человек, который ее носит. И он ее найдет и будет очистить, и будет ходить в таких длинных, не длинных, а в таких перчатках. Как вы думаете? Нет же. Можно использовать для чего-то другого, но не до земли. Видите, растения рослись. И вот перчатка. Она стояла вон тут. Упала, поставить перчатку. Как вы понимаете, вот тут шел человек, и ушел. Но если выйдете такой мусор, всякий, вот такие всякие мусор, тогда все равно берите, собирайте. Поглядите, пальцы показались. И вот. Они так врослись корнями. Вот так вместе. Корни их держа вместе. Вот тут до сих пор все. О, видите, корень. Вот всякие вот такие надо убирать. Все равно эти растения, эти всякие перчатки, всякие вот такой бутылки, их надо убирать. Вот. Вот то же самое тут. Это уже мы собрали и положим это в кучку. Вот. И мусорить в местах это не очень хорошо. Вот. Учитесь в лесу от земли, от деревьев. И да, получайте знания от других видео. И, конечно же, всяких других людей. Я знаю, что он там. Мне она очень нравится. Это она видео, где там Виолетта там снимает. Вот. Ну, а может, это не знаете. Ладно, пока-пока.